Всем привет, парни, мегановоды. Да, не только мегановоды. С таким мотором, в принципе, есть много всяких машин, да. Короче, решил я все-таки заняться этой проблемой, бля. Проблема такая, такого характера, короче, из двигателя, в общем, на перегазовках в районе в диапазоне от 2-3 до 3000 оборотов. После прогрева двигателя идет стук такой глухой. Ну, такой, он не глухой, не звонкий, такой средней такой частоты какой-то. То есть это не поршневая стучит, не гидрокомпенсаторы, потому что поршня стучат там. Стук глухой, короче, идет такой, блядь, такой глухой и сильный, его очень сильно, его очень трудно с чем-то спутать. Гидрокомпенсаторы, они стучат, у них звук такого высокого тона, и, как правило, этот звук, ну и он тоже такой довольно-таки характерный у всех гидрокомпенсаторов, плюс-минус вот этот характер звучания, он такой одинаковый, когда гидрик начинает стучать. Этот звук его тоже трудно с чем-то перепутать. Это там с разрегулированными клапанами, например, когда зазоры большие, то примерно вот похоже точно такой звук, такого высокого, шлепающий такой звук высокого тона. А здесь именно вот он такой какой-то среднего такого тона, и не глухой, и не звонкий, такой где-то такая середина. Я, короче, показывать его, блин, не стал, потому что на видео бесполезно его слышно. Ну, не будет его, короче, слышно на видео, потому что это надо там стетоскопом подлазить, прям именно чтобы вот этот вот звук, чтобы его так как-то возможно было различить. Поэтому смысла не было там заводить, пока все равно ничего не услышно. Ну и у кого проблемы есть, они поймут, о чем речь. Я еще раз говорю, она проявляется вот именно в диапазоне от 2000 до 3 где-то. И именно после прогрева двигателя. Долго думал я, в общем, искал вот эту вот, думал, откуда, что это может быть, что, какие проблемы на коленвал, тоже там грешил, блядь, шатуны, может, осевой люфт, как-то пальцы, что-то где-то там, блядь, может, выработка какая-то есть, блядь. Ну, поршневая, допустим, то, что начинал с поршневой, это поршни стучат, они обычно на холодную, то есть после прогрева, как правило, стук пропадает, если там не совсем уже как бы состояние, степень износа очень большая, блядь. То тогда да, он остается, конечно. Ну, как правило, после прогрева звук пропадает. Коленвал стучит, блядь, ну там тоже звук такой, у него довольно-таки своеобразный, он более такой тяжелый, блядь. И, допустим, при отключении какого-то цилиндра, допустим, там, ну, любого цилиндра, можно по очереди их отключать. И там какой шатун стучит, то есть при отключении, как он перестанет работать, звук затихнет. Ничего подобного не было. И вот это именно вот это вот характерное вот это его проявление, блядь, именно в определенном диапазоне только. И именно на прогретом моторе. Думал, блядь, что это может быть? То есть именно после прогрева. Что может быть после прогрева? После прогрева, как правило, масло разжижается. Соответственно, что может быть? Если масло, значит постель. Либо коленвал, либо распредвал, нахуй. Ну, коленвал в порядке, я открывал. Я его как бы протачивал. Менял вкладыши там. Потом открывал, смотрел, там все в порядке, в полном. Нигде ничего, никаких ни износов, ни притертостей, ничего нету. Все в идеале, блядь. А звук как был, так и есть. Ну, тут осталось копать только в одном направлении. Это, короче, на распредвалы. В общем, разобрал я их, вытащил, да. И вот у этих машин именно вот с этим мотором, именно не К4М, а вообще вот именно с фазорегулятором, вот здесь на впуске фазорегулятор стоит, да. Это Меган второй. И у него есть вот такая проблема, короче, у него распредвалы, они, короче, бля, не чугунные они. Они там пустотелая труба, и на нее просто напрессованы как бы кулачки. Ну, я сейчас
Сейчас я, короче, покажу. У меня дома они лежат. Здесь вот эта шняга, блядь. Это уже новый я покупал, ставил. Я его разбирал еще в прошлый раз. Как бы года 2 назад я его разбирал. Тоже искал эту проблему, блядь. Как ее решить, не решить. Так она и не решилась. В общем, вот такой распредвал. Вот, короче. Он не чугунный. То есть это получается вот это труба. Это обычная труба, пустотелая, внутри ничего нету. Чугунные здесь только кулачки, получается. Вот эти. И вот опять, то есть я покупал его новый. У меня в постели была выработка там. Покупал я его, короче, новым. Поставил, вот он у меня 2 года проездил. И вот в что превратились шейки. Вот. Это просто крах, короче. Получается, что жесткость вот этой трубы, вот этой, что алюминий просто, вот тот материал, из которого сделана головка сама, она намного жестче, чем чем вот этот материал. У меня нечем проверить эту жесткость, это нужен прибор как бы. Но это вот сыромятина галимая, в общем. И я уже как бы тоже начал курить эту информацию, блядь. И очень много, блядь, на Авито вот объявлений, короче, вот именно И я на разборке звонил, спрашивал, с пацанами разговаривал, очень много звонят и спрашивают именно на Меган, вот именно с фазорегулятором, короче, именно головки спрашивают, либо валы, либо головки. То есть эта проблема, она очень распространенная, блядь. Именно вот из-за этого, из-за того, что вот этот вот вал, он не чугунный, он очень плохо противостоит износу. И если в постели есть выработка какая-то, то, соответственно, через какой-то промежуток времени этот распредвал примет такую же форму, как и сама постель. То есть вот, по идее, новый вал, я покупал его за 6 тысяч. Он сейчас просто идет в помойку, короче. Все, это мусор. Ну и что дальше, в общем? Надо что-то делать, как-то делать. Я, короче, нашел компанию, которая занимается ремонтом постелей. Ну, постелей, валов, соответственно, напылением. Там все это дело делается в Набережных Челнах. Я сегодня звонил, узнавал. То есть полный комплексный ремонт, восстановление постелей. Ну и, соответственно, и восстановление распредвалов, шеек. Будет стоить, короче, на эту вот головку 25 тысяч рублей. Ну, цена, она не пугает. Это как бы цена нормальная. То есть полный цикл восстановления идет. Обе оси восстанавливаются и оба вала. Но самое главное, что время работы. Просто он как мне сказал, там у них очень большая загрузка. И это где-то, ну, не меньше месяца, короче, будет. И то не факт. Может 1,5, может быть 2. Вот как бы это меня остановило пока, потому что сейчас на пороге зима, и как бы остаться без машины, ну, немножко, в общем, как бы неохота. Поэтому решил все это дело все-таки отложить, как бы собрать зиму, отъездить. Вот так в итоге, откуда же все-таки был этот стук, и откуда он, именно вот то место, откуда он идет. Сейчас я покажу. То есть я вот, получается, эта крышка, она же и верхняя постель, вот она. Я ее открыл, вытащил оттуда валы, вытащил ракера оттуда и, получается, все протер постель досуха, чтобы масляной пленки там как, ну, чуть-чуть прям вот слегонца, просто шейки смазал. И, короче, просто закрыл без ракеров, чтобы, получается, распредвал не давил на клапана. То есть он сейчас абсолютно свободный как бы. Вот он вращается, то есть он ни на что не давит, просто он как бы вращается. И вот, я не знаю, вот эта камера передаст, либо не передаст, но вот он, вот этот вот. У него есть люфт.
То есть вверх-вниз он прыгает. Вот. Возможно, кому-то этот звук будет знаком сейчас. То есть, соответственно, когда двигатель работает, он подпрыгивает резче. И удары здесь намного сильнее и ярче. То есть, вот. Вот он этот звук. То есть вал прыгает в постели. Постель выработанная, шейки выработаны. У него появился большой люфт. То есть, когда масло, двигатель, когда только заводится, масло густое, пленка масляная, соответственно, она более толстая. И все, этого шума нету. Как только масло прогревается, оно становится более жидким, масляная пленка становится более тонкой. И все. И начинается вот это. Вот он, вот она природа этого стука. Так что кто-то, если возможно, будет ломать голову, откуда, что, как. Это очень не редкость, очень нередкая проблема. Очень она частая, очень много ее у кого, кто с ней сталкивается. Просто это конструктивная особенность. Вот этот вот недочет инженерный. Какое масло вы сюда не заливаете. Эльф, там, не знаю, там, супер эльф, там, еще какой-нибудь, там, я не знаю, сказочный персонаж еще какой-нибудь можете сюда налить. За 25 тысяч можете масло купить, налить. Все равно этот стук, он конструктивный, вот этот инженерную вот эту недоработку, он не сможет, масло с ней справиться. Что я буду делать? То есть делать я буду что? Сейчас я буду снимать вот эту, в общем, крышку, она же постель. И буду просто с нее сошлифовывать с плоскости прилегания где-то соток 5-10, чтобы немножко эта крышка опустилась вниз. И чтобы вот этот люфт немного ушел. Так буду ездить какое-то время. Может быть, найду, кстати сказать, головку. Ну, нормальную на разборе. Получится, может быть. О, закусывает даже вал. Он кривой, что ли, бля? Не понимаю, что такое. Ну, в общем, вот так вот. Сейчас буду, короче, разбирать. Может, сниму, покажу потом эту крышку. Ну, что, до встречи, как бы. Ну, вот, в общем, она, эта крышка, короче. Она же по совместительству и постель верхняя. Не знаю, тут видно будет, не видно, получается. Ну вот, видно, что вот эти полосы, борозды, это износ. Именно вот как вал здесь крутился. Вот здесь вот также вот видно прям бороздки такие, что она неровная. И здесь вот, ну здесь уже поменьше. Здесь тоже поменьше. Это впускная получается ось. Это выпускная. Выпускная в более хорошем состоянии. Здесь практически ничего нету. Но есть на головке. Там немножко выработка есть. Здесь, то есть, ее практически нет. Значит, что будем делать? Сделал, короче, я вот такой вот скребок. Скребок полутер. Сюда, короче, пришпилил шкурку. Это ровная площадка. Это, короче, столешница. Я сейчас проверил, она практически идеальна. Ну, в идеал тут не надо, она тоже, как бы, там фрезеровка заводская была, она тоже не сказать, что прям супер-пупер идеально. Вон там видно даже, блядь, как фреза это шла, блядь. Ну и крышка, она сама по себе тоже немножко имеет неровности. Вот так вот сейчас буду ложить и тереть вот такими вот движениями. Немного снимать, получается, соток 5-10, чтобы она, ну, я буду регулярно, то есть немного сниму, поставлю, проверю, чтобы вал крутился свободно, ничего не зажимало, но при этом, чтобы люфт уменьшился. Люфт должен быть, но не такой, какой он тут есть на данный момент. Так, короче, вот так делать нельзя. Ни в коем случае нельзя, но я делаю для себя, машина это моя, эта машина не клиентская, блядь. У меня
вариантов не особо много. Сейчас, если она будет, сейчас, если я так оставлю, он будет вал этот прыгать здесь туда-сюда, он еще больше себе здесь набьет, короче, сейчас эту хуйню. Тогда уже и фазорегулятор окончательно перестанет работать, потому что здесь масло подается для его работы. Соответственно, как бы приходится выходить из положения. Я еще раз говорю, можно ее отправить, конечно, в Набережные Челны, то есть 25 тысяч, то есть полное восстановление обоих вот этих вот, ну и головку, соответственно, и здесь. Обоих осей, обоих распредвалов, то есть в идеальное состояние. Это все делается, здесь производится напыление, здесь производится напыление на постели, на головке также, соответственно, и на горизонтально-расточном станке специальной фрезой все это дело потом прорезается, две оси, и протачиваются валы немножко поменьше, то есть, ну, они в номинале 25, ну, там, наверное, скорее всего, будут протачиваться 24,5. Где-то примерно так. Ну, в общем, вот так буду сейчас делать. Ставить, потом поставлю. Я уже не буду снимать это каждый, короче, этап. Что тут, как. У кого руки есть, кто может это все снять. И у кого голова работает, руки на месте, тот поймет, о чем речь. У кого нет, кто не понимает, что и как, лучше сюда вообще не лезть тогда. И доверить эту работу людям, которые знают. Ну, людям проверенным. Всем подряд доверять не надо. Шарлатаны процветают. Ну чё, работаем, короче, потихоньку. По результату потом выложу видео. Чё и как, что получилось, покажу в итоге. Пока, всем до встречи.